Здравствуйте! С вами компания «Эко-Камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка, стран СНГ и Европы. Собственное производство с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ позволяет обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. В этом обзоре мы представляем новинку – камин Прага 3 стекла New нашего производства. Прага – мощные камины премиум-класса классического дизайна. Включает 3 модели – Прага угловой, Прага 3 стекла и новинка 2024 года – Прага 3 стекла New. New в названии означает «новый». Прага 3 стекла New является дальнейшим развитием выпускаемого много лет и ставшего очень популярным благодаря панорамному обзору пламени с разных сторон, дарящему совершенно незабываемые впечатления от волшебного танца огня камину Прага 3 стекла. Инновация камина Прага 3 стекла New в полном отсутствии металлических перемычек между стеклами, открывающая великолепный обзор языков пламени из любой точки помещения. Ранее данное решение в трехсторонних каминах классической конструкции было невозможно, однако специалисты «Эко-Камин» реализовали нереализуемое, воплотив фантастику в реальность. Секрет в конструкции дверцы. Она исполнена из усиленного замкнутого профиля, изготовленного на заказ в Австрии. Дверца плавно открывается в бок. Ее плотное прилегание обеспечивает уплотнительный термошнур немецкого производства и надежный механизм запирания. Мы первыми и пока единственными реализовали данный инновационный подход на российском рынке. Визитная карточка Прага 3 стекла New – полная готовность к установке. Камин облицован декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Классические очертания позволят органично вписать Прагу в дизайн помещения, стать частью его идеи. Габариты. Высота с декоративным кожухом 2820 мм, ширина 835 мм, глубина 554 мм. Кожух можно нарастить на заказ под высоту каминного зала заказчика. Сердце камина Прага 3 стекла New – популярная инновационная топка Альфа 703 стекла производства «Эко-Камин». Топка внутри футирована литиевым шамотом производства «Эко-Камин». Шамот может быть белого либо черного цвета по выбору заказчика. Мощность камина 14 кВт, достойная величина для России с ее холодными зимами. Стекла высокие. Большие стекла оставляют незабываемое впечатление от шикарного обзора огня. Завораживающая игра бликов пламени никого не оставит равнодушным. Ширина стекла по фронту 70 см. Стекло, точнее термостойкая стеклокерамика, изготавливается в Германии и выдерживает до 750 градусов Цельсия, что превышает температуру в топочной камере. Топочная камера позволяет использовать поленья длиной более 50 см. В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, дефлектор из импортного вермикулита, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход и формирующий оптимальный воздушный поток. Встроенная система «Чистое стекло» не только упростит уход за камином, но и подарит более яркие впечатления от неповторимого танца огня через чистые стекла. Воздух отбирается в нижней части топки и по воздуховодам подается на верхнюю часть стекла, обдувая ее сверху вниз. Продуманный механизм рассеяния равномерно распределит воздушный поток по всей поверхности стекол. Между стеклом и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Большая мощность сочетается с высоким КПД, и благодаря современной системе вторичного дожига, или как ее еще называют «чистое горение», подогретый воздух через отверстие на задней стенке топочной камеры подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выбросов вредных веществ в атмосферу и позволяет использовать камин в режиме длительного горения.
Камин исполнен с подовой системой подачи воздуха на горение. Воздух подается через направляющие в нижнюю часть топочной камеры, параллельно ее дну, поду. Отсюда и пошло название – подовое горение. В ходе эксплуатации небольшой остаток золы постоянно остается в топочной камере и является катализатором горения. Встроенная шиберная заслонка на жесткой тяге плавно регулирует процесс горения, а значит интенсивность пламени и мощность. На фасад в холодную зону выведена ручка управлением процессом горения, первичным воздухом на горение и системой чистое стекло. Управление интуитивно просто и эргономично, а пламя очень чутко реагирует на изменения настроек. Под декоративным кожухом размещены конвекционные каналы, предназначенные для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещение. Предусмотрен один вариант подключения дымохода – верхний. Диаметр дымоходного патрубка 150 мм, соответствует самым распространенным в России дымоходам. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, он может работать, не используя воздух каминного зала. Камин Прага «Три стекла Нью» является инновационным развитием популярного в России и выпускаемого много лет камина Прага «Три стекла». Строгие классические формы сочетаются в нем с передовым техническим решением «Взгляд без преград», открывающим новые горизонты каминостроения. Полная готовность к установке, никаких дорогостоящих и долгих монтажей и сборки, только подключить к дымоходу. Демократическая цена благодаря серийному производству, готовый камин по цене топки. Большие стекла и панорамный обзор, великолепный вид игры огня из любой точки помещения, взгляд без преград. Камин Прага «Три стекла Нью» – синергия классики и инноваций.